Мы собрались отключать дом. Хозяева, которые не хотят заключать договор с нами, мы, соответственно, неоднократно предлагали заключить договор. Всячески боремся с бездоговорниками, которые влезают незаконно в все эти городские сети и пользуются водой. Соответственно, за это не платят. Общее количество 22 тысячи, а сумма заборгованности составляет 27 миллионов. Закрыт вентиль на неплательщика. Установлена пломба. Скажите, у вас есть договор? Договор, кажется, есть. Это нет, мы на даже... троечку, Но врать не буду. У вас договора с нами нет. Но мы оплатили то, что нет, нет, задолженность. В отсутствие договора вода вам постачаться, как бы она и не должна. Поэтому вы не санкционированно пользуетесь водой, соответственно, вы оплатили только долг, а договор, самых договорных отношений между вами и Киевводоканалом не существует. В связи с этим мы приехали вас отключить от воды. Такие вот памятки, заявки, но нет договора. Это вы все заполняете, приезжать это недолго и не, и не тяжело заключаете договор, получаете воду, пользуетесь, оплачиваете. Они обратятся и будут заключение договора. Я думаю, что в течение дня-двух они будут подключены сразу. Вы согласны с таким решением? В принципе, не согласен. Почему? Потому что мы это уплатили долг, правильно. Ну, а, вот, есть... а, а договор, допустим, если я поеду сегодня договор, зачем отключать воду, я не понимаю. Нет, когда смыслов. у вас будет договор, тогда на основании договора вам будет предоставлена вода. Было, было произведено отключение, опломбированный составлен акт. Дается а, 5 дней для урегулирования этой проблемы. Для, для того чтобы хозяева приехали в расчетный департамент для заключения договора. Если, если пломба будет сорвана, значит будет повторное отключение, соответственно, а, будет фиксация. И документы, опять же, актирование, и документы будут передаваться в инспекцию. Инспектор выезжает, проверяет и составляет акт, и уже там выставляется штраф.